Одна ножка. Вторая ножка. Поближе. Поближе ко мне. Так, здесь замочек. Так, готовы? Зайти все ручки для взлета готовы. Противовес. Поехали. Поднимаемся. Шире. По кругу. Не спеши. На другую сторону. Выше. Вот, движемся. Влево-вправо. Не спеши. Умница. И мягкой посадкой. И теперь вверх-вниз. Хорошее упражнение. Очень. Отличное упражнение для осадочка. Хорошо. Всей группы экстензоров